обучение Господа посредством Его Слова, и складываться да, на полиции Его Слова для того, чтобы дальше совершать надлежащее нам помощи, пройти этот путь земной и выйти в тот дом, о котором мы верили сейчас. И знаете, все связано с тем, все, что делал Христос, связано с тем, чтобы однажды нас принести свои видели, которые Он для нас приготовил. И это всегда должно нас вдохновлять, и это всегда должно, знаете, формировать вообще нашу жизнь. Потому что однажды, как написано, мы все станем перед Ним, и там уже не будет ни вред, ни слез, и ничего того, что нам приходится претерпевать здесь. И как было ранее замечено, что очень важно молиться Богу и не унывать. И была приведена эта притча. И в конце этой притчи Бог приводит да, такой пример, что Бог, Он не, ну, не медлит, чтобы послать да, защиту свою, избранным своим народу своим. Но написано, придет ли Сын Человеческий, когда придет на землю, найдет Его Он веру на земле. Я хотел поделиться немного о вере сейчас. Потому что Иисус Христос сказал о том, что такое будет присутствовать именно в избранном народе, потому что неверующие, они потому и неверующие, потому что они не верят так, как должны верить. Да, как говорится, верит, каждый верит, но верит не так, как говорит Бог. И мы сегодня, как народ Божий, который однажды веровал в Иисуса Христа, мы можем тоже подвергнуться определенной опасности, потерять это. Я хочу зачитать местописание. Это первое послание апостола Петра, 17 стиха. если вы называете отцом того, который не судит каждого по делам, то со страхом проводите время с ваши, вашими, зная, что они длинным серебром или золотом бескупленной, вы от на жизни, преданной вам от отцов. Но драгоценную Христа, как непорочного и чистого акца, предназначенного еще прежде создания мира, проявившегося в последние времена, для вас, времена для вас, уверовавший через Него Бога, который воскресил Его из мертвых и дал Ему славу, славу, чтобы вы имели веру и упование на Бога. Еще одно местописание. Это евреям 6 глава, 11 стих. Желаем же, чтобы каждый из вас для совершенной уверенности и надежды оказывал такую же до конца, дабы вы не обренились, но подражали тем, которые верою и долготерпением наследуют обетование. Еще несколько мест писать. Это Еврея 50 глава 21 стих. Мы приступаем с искренним сердцем, с полной верой, как кроплением очистив сердца, в совести, и мы в тело в этой чистой будем держаться исповеданием. Ибо веря прощавшие. Еще одно вместо 35 стих тоже главы. И так не оставляйте упования вашему, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы исполнить боль Божию получить обещанное. Еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умеет. Праведной верой будет жив. А если кто поколебнится, не благоволит, то душа моя. Мы же не искоренущимся на то имя, Все эти места Писания не говорят о двух таких составляющих, которые соединяют нас с Богом. Это вера и упование на Него. И если Библия говорит о том, что Иисус Христос пришел и омыл нас своей кровью и, скажем, освободил от того, что было передано нам от отцов, то есть фактически нас учили верить и уповать на себя. Нас учили верить и уповать на, на свои силы, на каких-то авторитетных людей и вас, каждого. Писание нам тут показывает, что мы постоянно должны развивать в себе это упование. Как мы можем развивать это обетование? Сегодня уже засчитывалось, мы можем это делать через молитву, через общение с Господом, а также через то, что мы читаем через те обетования, которые Господь нам оставил свое слово. И написано, что верою и долготерпением они наследовали обетование. Что это значит? Это значит, что нам не всегда мы можем получить то сразу, что написано в Библии. Очень часто, как также пишет апостол Петр, когда мы попадаем в различные искушения, нам свойственно где-то усомниться в том, что действительно Бог это говорит а обо мне. Нам легче верить, что это Бог делал где-то для кого-то. Что Он это делал 2000 лет назад, когда ходил по Иерусалиму? Что Он делал где-то в жизни брата или сестры? Даже, я думаю, знаете, иногда, когда мы слышим свидетельство какого-то исцеления или восстановления, но не И поэтому вот он исцелил ее, а меня, наверное, любит меньше, и поэтому я не переживаю противного исцеления. И разные такие страхи и сомнения, очень часто они пытаются навязать нам, скажем, разрушить наше убедование. Иногда, молясь Богу и веря в Его Слово, не доверяя Его Слову где-то или еще как-то рассуждая, мы начинаем искать другие источники убывания. Когда мы также когда мы сталкиваемся, мы начинаем доверять людям, как в Библии даже показан определенный пример, что женщина, которая страдала кровотечением, она все свое имение, она растратила на врачей. Она растратила на то, чтобы действительно ей помог человек. Тот, который, человек, который находился в купальне в Ефесе, он тоже надеялся на человека. Он говорит, когда подошел к нему сам Господь, он говорит, Господи, не имею человека. Очень часто мы ищем человека, хотя да, мы нуждаемся в людях, но мы, и Бог помогает нам через людей. Но есть разные упования. Есть упование на человека. Упование на человека есть, когда Бог открывает и располагает сердце человека и может нам помочь через человека. Или когда мы просто надеемся на человека, даже не спрашивая о Бога, просто смотрим на какой-то авторитет и на какие-то достижения в жизни этого человека. Мы иногда можем... правительством с каким-то начальником, но Библия говорит, что Бог вас искупил от вот этой вот надежды. От вот этой суедной жизни, от этой бесцельного, бесплодного упования, которое разлетается в прах ищет, и, и говорит, как говорит, ну, показывает жизнь. Салну Перес, однажды, когда он смотрел на жизнь беззаконных людей, он говорит, Господи, но для чего же я очищаю свою жизнь? И очень часто, когда мы попадаем в трудные обстоятельства, не видя, как рядом беззаконники, как неверующие благодетствуют, мы дальше сталкиваемся с этим искушением Господи. А может быть, зачем не ходить в эту церковь? А может, действительно, ну, жил нормально, не болел, все хорошо, только пошел в церковь, проблемы навалились, мы начали свидетельствовать о Иисусе, с работы уволили, говорят, не нужен нам тут такой святоша. И ты сталкиваешься с таким обстоятельством, как этот Асав, и говоришь, слушай, на работе человеческой нет, смотри, как он развивается, как они развиваются, а я, они на нас, меня это делаю. И очень часто, попадая в такие искушения, мы начинаем колебаться. Он говорит, но ну, когда я пришел в присутствие Божие, я увидел конец их. И Писание нам говорит о конце верующих и неверующих Бога. Писание нам показывает, какой конец будет те или других. И как мы пели, и как я вначале начал говорить, что вообще конец наш вечность. Но очень опасно верить в небо без Бога. Очень многие люди, знаете, хотят на небо, потому что там будет, не будет ни слез, ни горя, ни болезней, никаких проблем. А будет ли там Бог или не будет, это вопрос второй. Потому что насколько тебе нужен Бог, ты можешь сегодня посмотреть в своей жизни, с кем связано сегодня твое упование. Действительно ли ты обращаешься с... обстоятельства, в которых мы находимся. Мы видим в Библии один интересный пример, который привел Иисус Христос от двух домостроителя. Оказывается, что очень часто мы можем надеяться на то, что, Господи, если я что-то делаю неправильно, Ты меня остановишь. Но на этом примере Христос показал, что иногда... События могут развиваться так, что Бог, Он доводит до конца те предприятия, которые ты начал. Но если ты построил не на правильном основании, если упование было твое не связано со Словом Божьим, и, скажем, доверие твое было не Богу, а каким-то другим основанием, то написано все то строение потерпит урон. И будет и написано даже так, что падение было великое. То есть это настолько будет огромное, скажем, посвящение, что ты связал свою жизнь не с тем, что нужно и вот эти местописания, они показывают нам, что правильно, правильный человек, он верующий в Что от того, кому ты доверяешь сегодня и с чем связано твое упование, вообще зависит все происходящее в твоей жизни. Вы знаете, мы видим также еще один пример из Библии, показан нам пример тот. Из-за него неправильного выбора мы видим, сколько разных ситуаций произошло в его жизни это прикло. И знаете, я скажу вам вы больше, больше, знаете, как мужчинам, что от выбора мужчины, как от главы семейства зависит вообще все остальные выборы, которые будут развиваться в жизни его семьи. Я думаю, что жена вот, она прилепилась не потому, что она была по сути своей вначале такая, потому что она развивалась рядом с Десарой, да, она видела жизнь Авраама, и возможно в ней формировались другие ценности. Но когда ее муж избрал выбрать Содом, и когда она начала жить в Сатуме, вот это вот эти ценности, они начали меняться, потому что она, как знаете, как на Востоке, она доверяла своему господину, что выбор правильный, что, смотри, и вот он имеет уже определенный авторитет, и в ней формировались эти ценности. И как написано, что Ева, она была обольщена первее, да, что... То и поэтому и женщина, она оказалась слаба и не справилась с тем искушением не повернуться и не посмотреть. Для нас это определенное наставление в том, именно для мужчин, что как образно, как когда-то мультик как, когда, как ты лодку назовешь, или скажем так, что ты изберешь. Как вчера я читал, как говорил Иисус Майя, что он говорит, я иду, и буду слушать Господа, и ты как священник. семья дальше, это очень серьезно. И когда апостол Петр об этом говорил, и даже мы читаем, мы видим, все это, это все распространяется в на нас. И то, какое влияние сегодня мы изберем, влияние Слова Божьего или влияние успеха этого мира или достижения этого мира, и мы всего лишь сконцентрируемся на том, чего они достигли в этой жизни. и многих возглашающих с ним, но самих изгоняют Бог. Это будут верующие люди. Это будут люди, которые верили, что однажды они, возможно, придут на небо, но они не верили в Христа в этой жизни. Они уповали на себя. Они надеялись на свои какие-то вещи. Также будут люди, которые даже чудеса творили именем Иисуса Христа. И написано, что эту власть не имели верующие люди. Но написано, что я не знал вас. Не знал, это значит не просто, что Христос, а значит, что у меня не было с вами близких взаимоотношений. Вы на земле здесь своими делами отвлекались от меня. Вы вроде бы делали что-то на показ. Почему Христос сказал книжникам и фарисеям, что говорит, если праведность ученикам, если праведность ваша не произойдет, праведности нижние полисеи, вы не войдете в Царство Небесное. Другими словами, если ваша вера, она только заключается в каких-то внешних вещах, а сердцем ты не веруешь, как Писание говорит, праведность, что это не является твоим внутренним состоянием, твоим искренним состоянием, почему ты с, с искренним сердцем приступаешь. То есть приходит честно. I <laughs> его окна, и утром просыпается и видит, эта вода стоит перед ее окном, она говорит, я так и знал, что этого не произойдет. Очень часто мы так и делаем. Мы вроде бы молимся, мы вроде бы заявляем в церкви, но мы не верим. Потому что нам очень трудно понять, что эти обетования, они также относятся к нам, как и просили в и, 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 и все эти люди, которые я мы я вот это описываю в 11 главе, написано, что многие из них, они не получили вещи. Иногда эти слова могут нас приводить в такое, знаете, паралитическое слово. Это же черный смысл. Но самое главное. 赶紧告诉我一声。 Вона ціль, якби змотивувати молодих людей, мати ціль, мати мрію в житті, тому що людина без цілі, людина без мрії, вона як корабль, в якого немає паруса, і який гоне вітер. І ціль змотивувати дітей, щоб вони знали, для чого вони живуть, куди вони йдуть, і вели здоровий, активний спосіб життя і розуміли те, що. Те, що написано в Біблії, ці принципи, якщо їх використовувати, можна бути успішним в своєму житті і просто змотивувати їх, щоб читати Біблію, тому що це важливо для кожної людини.